Так, ребят, всем привет! Сегодня у нас на обзоре Lancer с такой проблемой. Так, а проблема у нас такая. Хозяин жалуется на стуки при поворотах. Будем разбирать ходовку, смотреть. Виним на гранаты. Так, выдернули рулевую, выдернули шаровый, вытащили гранату, вскрыли пыльник. И в общем, тут такая беда. Смазки здесь вообще нету. Все вымыло или что-то такое. И сама граната ходит ходуном. Но в целях экономии пока что набьем смазки, сделаем обратно, посмотрим, сколько походит. Как-то так. И чтобы снять шаровую, отсюда вбиваем отверточку, расклиниваем, вытергиваем шаровую. Делаем. Я уже сказал, клиент в целях экономии решил просто набить смазки. Вот такую вот смазку использовали. Шрус 4. Забили полностью гранату. Сейчас будем собирать обратно. Машину сделали, собрали. Хозяин проехался, проверил, все хорошо, ничего не хрустит. Проблема была в смазке. Гранату в дальнейшем все равно надо будет поменять. Хочу сказать о том, что вот такую работу мы сегодня провели. Надеюсь, был вам полезен. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. До скорой встречи.